привет! Приехали на Северный полюс. Ветер жесть, нереальный. Будем рыбачить на налима. Прежде чем начать рыбалку, нужно наловить живцов. Чем мы сейчас и занимаемся. Да, погода, конечно, сегодня такая, как говорится, рыбацкая. Мы сидим, рыбачим. Смотрите, уже наловили сколько. Жарики. Снимать сильно не знаю, получится или нет. В связи с тем, что ветер просто ужасный. Сейчас что-то распогаживается. Но вот там вот такая вот обстановка. Сейчас потихонечку ловим ершей и дальше будем ловить налимов. Ну, может и не будем. Но думаю, что будем. Поправить червячка. И закидываем. Что-то непонятно как клюет. О, ничего, крупняк. Вот это да. О, вот это ершара. Отпускаем такого подрастать. О, есть. О, сейчас нормальный должен быть. О, хороший, хороший. Вот он. Эх, червяк. Сейчас достанем. Опять заглотил. А не, нормально. В этот раз. Саш! Эх, близко уже. В следующий раз попаду. Долго ждал, когда клюнет. Саш. Почти что. Ну не, далеко. Че, здоровый? Короче, не хотел снимать, думал будет, ну, холодно, ветер, короче, вот такая погода, пурга, ничего не видно. И вот мой первый улов. 5 килограмм стопудово есть. Вот такой вот налимчик. Но его вообще прикольно тащить. Вообще офигенно. Еще рано, только, ну, должна сейчас начаться рыбалка, еще вот день. Ну и, блин, не получается видео конкретно из-за погоды. Все, ну, задует, снегом залепляет. Ладно, отцепляю сейчас и дальше рыбачить. Итак, рыбалка продолжается. На улице по-прежнему еще не потемнело, но ужасный ветер до сих пор. Я думал, к вечеру будет стихать, но нет. Вот таким образом рыбачим. Лунку замело тоже. Снег неимоверно метет. Метель, просто ничего не видно. А у меня уже вот улов мой. К сожалению, полноценное видео
нельзя заснять из-за снега, из-за вьюги, из-за метели, из-за погоды, короче. Все, час должен начаться клев, когда начнет темнеть. Камера садится на глазах, только деления уменьшаются. Ждем клева. Это продолжение рыбалки на налима. Сегодня погода чуть-чуть получше, чем было в прошлый раз. И может быть сегодня удастся заснять саму рыбалку. Вот такие тучи надвигаются. Сегодня мы не будем ершей ловить, а мы будем их добывать в проруби. В прошлый раз мы рыбачили, на удочки ловили. А сейчас вот здесь. А нынче лопатой. Прошлогодняя. Ну, с прошлого раза. Вот она. Канистрочка. Держи. О, нифига, хариус Сашин сдох. А что, каких брать? Который в прошлый раз она живые. Жирные. Прикольно. Нифига, они 100 раза живые. Конечно, им ничего не будет. Они хвосты только себе отгрызают. И хариуса загрузили. Хариус, он просто охуел. Скажи. Во-первых, не понял, как его поймали. Ну да, он и сдох там уже, нахуй. Тогда, блядь, еще. Ну да. Ну, хорошо. Сколько? Да много, наверное, так уже. Я в прошлый раз 3 штуки я расходовал. Что, на троих по 2, сейчас подожди, еще парочку. И поймал 3 налима огромных. Здоровенных налима. Вот на такой технике мы сегодня приехали. Я за рулем. Снегоход Буран. Они бывают длинные, бывают еще короткие, да, какие-то? Ну, это короткий. Это короткие. О. Длинный, это у него еще сзади. А лучше длинные или короткие лучше? Конечно, длинный. Он проходимый, да, наверное? Много. Вот так вот. Очень хороший. Вот так я уже начинаю разбираться в снегоходах. На следующий год, может быть, удастся, я куплю себе такой буран, чтобы ездить на зимнюю рыбалку. Ладно, сейчас достали ершей, надо нам пробуриться, расположиться и приступим к рыбалке. Сегодня почему-то народу меньше, чем в прошлый раз. Видимо, из-за вот этой тучищи. Но в прошлый раз погода была просто жесть. Просто был ураган, ветер, буря. Тем не менее, удалось поймать 3 огромных налима. Все, Саша уже приступила к рыбалке. А я еще нет. Вот так заключается и рыбалка. Мне такая рыбалка очень нравится. Так, еще бы было вообще, чтобы лето было бы летом. Сиди и дергай. Ну и как бы и когда поклевка, тоже ощущения очень хорошие. Андрей накатывает дорогу, чтобы уехать домой. Так как, смотрите, что здесь происходит. Вот так вот, а воды везде просто. И снегоход может залипнуть и забуксовать. И закопаться, и будет жесть. Кстати, сегодня вот такая погода, туча, и плюс 2 где-то сейчас. Но уже ночью будет минус 20. Посмотрим, как налим отреагирует на эту погоду. Будет ли он клевать. И ершей. Сейчас я ерша возьму. Себе насажу сразу. Вот такая вот снасть, называется балда. Сейчас нужно насадить на ёршик. Насаживаем через рот. И вот так. И я делаю, чтобы чуть-чуть... промахнулся. Вот так, чтобы чуть-чуть торчало жало. Не знаю, некоторые говорят, что типа может уколоться. Я думаю, что наоборот, он быстрее засекется, когда хапнет его. Вот так выглядит снасть. Сейчас мою руку от соплей ершинных. И приступаем к рыбалке. Пробурили буром на 200, вот уходит, сразу нога ушла.
И опускаем это все в воду. Сейчас нужно достать до дна. Даже еще можно разок. Вот так заключается рыбалка. То есть нужно стучать по дну. Не знаю, какая там периодичность, высота, амплитуда ударов. В прошлый раз я пробовал по-разному. И клевало по-разному тоже. Я не сильно долго держу, почаще стучу. Не знаю, как правильно надо. Все, ждем поклевку. Забыл сказать самое главное. Рыбачим мы на реке Подкаменная Тунгуска. Это уже устье. Вот с той стороны Енисей. Деревня Подкаменная Тунгуска. Ветер. А вот оттуда мы будем летом причаливать. Здесь будет конечная точка, точнее не здесь, а вот там, на том берегу Енисея. Нам нужно будет преодолеть Енисей. Но, в общем, летом мы здесь будем, и это здорово. Пока что не клюет. Видимо, еще рано. Вот уже прошло минут 40, наверное, как мы рыбачим. Бесполезняк. Но он обычно, когда начинает темнеть, пока еще не начинает. Ждем наступления сумерек, когда начнет смеркаться. Блин, камера отключилась, думал, хотел прям заснять поклевку, но не успел. В общем, вот такой вот налимяка первый попался. Что с ершом делать? Поменяю. Блин, болото это. Вот такой вот налим. Да, погодка опять у нас желает лучшего. Вот так вот насаживаем. Все должно сейчас еще раз клюнуть. Снег пошел с другой стороны, пришлось развернуться. Сидел он там. Итак, на сегодня наша рыбалка заканчивается. Не стали мы долго рыбачить. Поедем домой
Ну и как раз нормально сейчас пока еще. Вот ерши оставим птичкам. Потихонечку собираемся. Так, унесу сначала половинку этих вещей. На, Андрей, тоже. Хоп. Так что Лима не забудь. Конкретная вода. Пойду и я на Лима заберу, чтобы не забыть. Вот такой вот налимчик.